Здравствуйте, уважаемые овны! Рада вас видеть на канале Ангел Таро Прогнозы. Сегодня я предлагаю вам интересный экспресс-расклад «Что случится скоро?». Вот такая тема сегодня. Я напоминаю, что расклад общего характера. Для каждого может прорезонировать абсолютно по-своему. Здесь все зависит от ваших жизненных обстоятельств, в которых вы находитесь. Сегодня я использую две колоды Таро, основную и для дополнительных карт. Давайте будем смотреть, что на дороге у вас, что на пороге, что стучит, гремит, дверь открывает и на порог ступает. Вот основной расклад. Давайте будем смотреть. Очень интересно, что покажут карты. На дороге это мы посмотрим с вами в самом конце. Давайте сначала будем смотреть вот на порог ступает. Это совершится буквально у вас в ближайшие 2-3 дня. Император, старший аркан у вас здесь выходит. Это знак того, что вы будете взаимодействовать с неким сильным мужчиной. Мужчина это может быть для кого-то буквально любимый человек, для кого-то отец семейства, то есть отец, дедушка. Либо мужчины овны, вы себя очень по-волевому проявите, покажете всю свою силу. Это явно в отношениях у вас идет, знаете, такой прочный фундамент, твердая властная позиция. И в то же время желание опекать, конечно, проявлять заботу и быть очень полезным. Вы можете передавать свой опыт младшему поколению, наставлять на верный путь. Вот смотрите, если вы молоды, то в вашем окружении действительно есть такой человек, к которому вы с уважением, с преданностью относитесь. В целом, эта карта-символ говорит о том, что в отношениях будет предельная честность, знаете, контроль, дисциплина. Ну и в целом это, конечно, для кого-то даже может быть и близкий друг, партнер по делу, по бизнесу, это может быть официальное лицо. Ясно одно, что здесь некий хороший финансовый фундамент, прочность. И вот в эти дни вы будете, конечно, устанавливать вот такую прочную основу, сами лидерские качества проявите, либо вы будете общаться с таким компетентным человеком. Давайте посмотрим, что он вам приносит. На дополнительной колоде мы сейчас уточняющие карты выну я, да, но вот одна карта прямо поспешила. Смотрите, действительно финансовые вопросы вы будете решать. Очень хорошая карта, прямо выскочила из колоды. Ну что ж, это, конечно, уверенность. Ну, во-первых, эту уверенность действительно может вам император дать, некий мужчина, который имеет, скорее всего, власть, деньги, и у вас тема здесь комфорта будет. Сохранение, например, имущества или получение средств, которые вы заработали. Помощь покровителя, сильного человека, который действительно рядом с вами. Если говорить про работу, здесь признание и уважение, большой профессионализм, очень хорошие, знаете, какие-то надежные отношения, может быть, даже с вашим начальником и работодателем. То есть некий сильный мужчина, который занимает какое-то место, пост, может повлиять на вашу ситуацию, и в финансовом плане вы будете выстраивать сообща вместе какие-то планы. Так что здесь даже и тема наследства для кого-то может проигрываться. Давайте посмотрим теперь дверь, что вам открывает. Это почти что свершилось, да, вот в течение ближайшей недели, с этого дня, как вы смотрите данное видео, у вас произойдет какое-то приятное событие. Ну, во-первых, это вести и новости от родных и близких для кого-то, очень важные. Вы можете получить приглашение в гости, или к вам будет действительно приход, приезд приятного человека. Здесь идет очень хорошее воодушевление. Наверняка нужно готовить подарки, это какие-то встречи, может быть веселье в какой-то дружной компании с родными, близкими или друзьями, если вы молоды.
Для многих это жест дружбы, выражение благодарности, великодушие, открытость, искренность, подлинные чувства. И предложение руки и сердца у тех, у кого еще только пока встречи, свидания, романтика, как говорится, любовь под луной. Да? В общем, здесь выражение самых ярких эмоций, самых ярких чувств, и вы переполнены. Если говорить про работу, здесь очень хороший творческий потенциал в любых творческих каких-то профессиях. А давайте теперь уточним, что это за событие в большей мере, чего или кого оно будет касаться. Тройка кубков, веселье, вы соберетесь, это, знаете, узкий круг, я скажу так. Узкий круг, самые близкие родные могут быть братья, сестры или ваши друзья, ваши соратники, единомышленники. Ну а также это могут быть и корпоративные интересы, вечеринка, дискотека, ну знаете, вот просто радость по какому-то поводу, например, общие ваши какие-то достижения. И у вас предоставится случай отметить, порадоваться, разделить эту радость. Ну что ж, давайте будем смотреть дальше. Что гремит у вас, то есть совсем близко, это 2 недели. Что здесь произойдет в течение 2 недель? Старший аркан у нас карта повешенной. Вы знаете, вы, конечно, будете вынуждены подчиняться кому-то и чему-то. Но опять-таки, смотрите, мы часто кому-то подчиняемся. Старшим помогаем или младшим помогаем. Явно мы будем в таком положении, что придется выполнять какие-то правила, обязательства, и вы можете себя почувствовать жертвой, да, жертвой событий. Может быть, даже в какой-то сфере у вас через 2 недели будет застой, то есть не будет должного развития ситуации, обстоятельств, как вам хотелось бы. Опять-таки, если такое произойдет, вам необходимо на ситуацию, вот, которая перевернулась, да, с ног на голову, вам нужно посмотреть под разным углом зрения, быть более объективным и сформировать новые какие-то события. В общем, у вас будет ситуация такая тупика, и вам не нужно бояться вот этого положения. Даже если вы в какой-то момент действительно вот в таком подвешенном состоянии, в зависимом от кого-то, от чего-то будете находиться. Опять-таки, может быть, кто-то из вас привык уже выполнять роль жертвы, и вы можете находиться в более длительном варианте в таком положении и испытывать беспомощность. А кто-то из вас наверняка проявит силу, мужественность, вот именно объективно посмотрит, почему вы угодили в такое положение. Может быть, кто-то зависит от договора контракта, да, вот по роду вашей деятельности, профессии, которая вас изнуряет, и вы пока не можете, да, в общем-то, выйти из такого состояния, вот таких вот сложных препятствий и обстоятельств. На самом деле вот эта жертва ваша, скорее всего, в этой ситуации абсолютно не обязательна. То есть все равно ее никто может и не оценить по большому счету. И поэтому вам нужно найти силы совершить вот этот переворот в своем сознании прежде всего, чтобы вы смогли встать на ноги и не потерять равновесие. Давайте посмотрим, от кого, от чего вы можете зависеть буквально через 2 недели. Десятка пентаклей – это действительно в материальном плане. Может быть, вы зависите от старших, если вы молодой. Зависите действительно от работы, которая приносит долгожданный доход, но нужно будет трудиться. Ясно одно, что здесь финансовая сфера. Может быть, кому-то нужно оплачивать кредиты, долги, ипотеку. Это такой длительный период и этап. Могут вам помогать и старшие члены семьи, но в целом вы хотели бы нового уровня дохода, но пока у вас не получается. То есть реализация каких-то таких серьезных планов в материальном таком варианте, все, что касается денег, например, решения имущественных вопросов, у вас может затянуться по каким-то таким моментам. И вам нужно будет оказывать больше заботы о ближних своих. Смотрите, чтобы это было не в ущерб себе, потому что такое проявление у вас может проигрываться.
Пока что вот такая идет ситуация здесь. Давайте посмотрим теперь, что стучит, что уже близко, буквально через месяц у вас произойдет. Карта старшего аркана «Звезда». Звезда – это ангел-хранитель, который следует за вами по пятам и буквально будет вам подавать какие-то свои знаки. Будьте внимательны к окружающей действительности. Принимайте эту помощь свыше. У вас снизойдет состояние вдохновения обязательно, и в результате этого вам откроется какая-то истина. Кроме этого, вам в голову могут приходить какие-то интересные мысли в виде каких-то инсайтов, озарений, и вы поймете, да, что высшие силы вам помогают. Ну, во-первых, вообще эта карта очень хорошая, она одухотворяет на самом деле. Это ваши психические способности, это ваши таланты, может быть, у кого-то будет интерес к астрологии, нумерологии, оккультному чему-то. Можете вы действительно свои экстрасенсорные способности развивать. Карта «Звезда», она несет некую популярность, то есть вы можете оказаться в центре внимания, заслужить доверие, будут встречи с какими-то интересными личностями, которые воспроизведут на вас какое-то впечатление очень благоприятное. Вам могут приходить нестандартные предложения творческого характера, не отказывайтесь. В целом работа может указывать на работу по душе, на какое-то хорошее расположение духа, на моменты, что вас все устраивает и такое чувство, что вы нашли свое место под солнцем. Вы будете идти по пути своих далеко идущих каких-то планов. У вас будет и надежда, и вера в светлое будущее. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано ваше вот такое вдохновенное состояние. Тройка кубков, снова выходит эта карта. Вдохновение вам принесет какое-то радостное событие, которое вы с кем-то разделите. Вообще тройка кубков, конечно, это достаточно счастливая такая карта. Она говорит об общении, о контактах очень приятного свойства. Какие-то отношения будут очень удачно у вас складываться. Да, это мимолетное такое какое-то проведение, да, вот этого эмоционального отклика. Это удовольствие и веселье в какой-то группе, в какой-то компании. Это простые радости, которые помогут вам восстановить ощущение счастья, которого нам порой не хватает. Ясно одно, что будет отличное, прекрасное настроение. У кого-то это свидание и романтически, знаете, такой уикенд. Приятное сообщество, веселая компания для некоторых из вас. В целом, эта карта, конечно, тогда, когда вот собирается какая-то компания, и это могут быть действительно вечеринки, кайфовое такое состояние, тогда, когда есть и изобилие, и достаток, и довольство. Замечательно здесь. Вот такие планы у вас точно могут быть. Я напоминаю, дорогие зрители, что карты, они всегда показывают самое яркое что-то, да, это может быть что-то негативное, что-то очень позитивное. Все эти ситуации, они, несомненно, несут нам какие-то жизненные уроки. Мы учимся себя проявлять в делах, в отношениях, и за счет этого мы всегда личностно возрастаем. Давайте посмотрим, что на пороге, то есть это скоро, в течение 2 месяцев. Это 7 мечей, но смотрите, есть люди, которые могут вам завидовать или говорить, распускать слухи, какие-то сплетни. Будьте осторожны. Наверняка у вас может что-то хорошо получаться, кто-то может подбивать вас на конфликты, вызывать, так сказать, на дуэль. Ваша задача ни в коем случае не впрягаться ни в какую полемику. Вы можете столкнуться с какими-то нечестными людьми, которые проявят вот эти неблаговидные действия по отношению к вам. И ваша задача проявить смекалку, всю хитрость, изворотливость и сноровку, чтобы обойти недоброжелателей, злопыхателей каких-то, и постарайтесь, конечно, найти выход, да, может быть, обходные пути в какой-то ситуации вы найдете. Карта говорит: только смотрите, не теряйте вещи, не оставляйте что-то ценное где-то на виду, не забывайте.
и не теряйте, собственно говоря, и не приводите в свое пространство людей, которые могут вас обмануть. Если все-таки у вас будет какое-то недостойное мировоззрение, его нужно менять, ни в коем случае не ведите двойной образ жизни, потому что это принесет вам в будущем только огорчение. А я думаю, что вам это вовсе не нужно. Давайте посмотрим, а с кем и с чем у вас может сложиться такая ситуация, потому что в личных отношениях эта карта может указывать на измену. И здесь нужно осторожность свою проявить, потому что будет подозрительность. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано. Девятка кубков. Это связано с тем, что вы должны все-таки быть осторожными даже с самыми близкими. Или особенно, знаете, в таком мероприятии, где кто-то соберется. Да, это может быть массовое, открытое мероприятие, там, где многолюдно. Потому что девятка кубков может это предусматривать. Будут люди, которые могут действительно завидовать и в глаза говорить очень лестные, приятные вещи, а на самом деле думать совсем другое. То есть и осторожны будьте со своими планами и намерениями, которые у вас будут, потому что здесь именно массовая карта. Ну и потом посмотрите, может быть, вы сами что-то хотите проявить, взять из ситуации свое, сделать тихо какое-то дело, и добиться какого-то благополучия. Смотрите, чтобы оно все-таки не носило криминальный какой-то характер ради того, чтобы у вас полные закрома были. Будьте в этом плане осторожны. Но у кого-то в отношениях все-таки есть измена, я вижу, но это касается только некоторых из вас. Давайте теперь посмотрим на дороге, что произойдет, то есть это будущее через 3 месяца, что будет ярким таким событием. Это у нас старший аркан, Верховная Жрица. Вот смотрите, опять-таки Верховная Жрица призывает вас тоже скрывать свои планы и намерения и слушать свою интуицию. Обязательно обратите внимание на свой внутренний мир. Это очень и очень важно для вас. Вы можете также обратиться к женщине, которая обладает сакральными знаниями, и вы можете получить какую-то интересную информацию для себя, либо сами уйти во что-то оккультное. Это, знаете, и мистика любая, может быть общение с душами или какие-то такие знания, которые только открыты посвященным. Вас может заинтересовать действительно предсказательная любая система, астрология, нумерология, картомантия и так далее. Чем бы вы ни интересовались, это будет развивать вас обязательно. Верховная Жрица, она предполагает процесс обучения, поэтому через 3 месяца постарайтесь ограничить контакты. В некоторых ситуациях постарайтесь не активничать, дождитесь, когда ситуация начнет сама выходить в нужное русло, и она без вас может выправиться буквально. Здесь нужно проявлять наблюдательность, и у многих из вас действительно могут появиться вот по этим 2 картам тайна появится, да, тайные отношения или какая-то тайная деятельность, если уж говорить про работу. Здесь нужно точно ограничить, да, свои контакты, ограничить себя, и больше чего-то изучать вам придется. Давайте посмотрим, с кем и с чем связана эта ситуация. С борьбой, вот с конкурентами все равно есть люди, которые злопыхатели, могут метить на ваше место, да, или как-то притеснять вас, потому что вы можете проявить свой характер. Вот карты 2 семерки – это знак неоднозначных событий, которые могут происходить. И поэтому вам всякий раз придется лавировать, проявлять лидерские качества, может быть, наводить порядки, или даже в личных отношениях подозрения и желание управлять желаниями своего партнера, близкого человека. Так что здесь вот такая информация. Давайте теперь посмотрим совет для вас на ближайшее время.
Четверка кубков, смотрите, не унывайте, как бы ситуация у вас не складывалась. Все-таки окружайте себя позитивными людьми, это очень важно. Даже если кто-то не оправдывает ваших ожиданий в сфере отношений или по работе идет не так, как вам хотелось бы, не стоит погружаться в негативное, потому что тем самым вы можете себе добавить каких-то проблем, а вам это точно не нужно. Вам нужно перестроить свое мышление на положительный лад, потому что возможности уже на пути к вам идут, которые откроют для вас какие-то новые перспективы. Вот такой получился расклад, дорогие мои. Пожалуйста, напишите, как он для вас проигрывается, резонирует. Я желаю вам всего доброго. До новой встречи.